Порывы ветра, ливень – все это обрушилось на Пензенскую область вечером 14 июля. Последствия разгула стихии – сломанные ветки и даже несколько упавших деревьев. Одно из них свалилось на машину, припаркованную во дворе дома номер 12 по проспекту 30-летия Победы, и повредило крышу. Просто это ветром, я не видела, это просто. Я вот утром пошла по собачке погулять, и посмотрела там. Дерево свалилось на пол. Это ветер такой был. На той стороне у нас окна на фонтан. Я ничего не помню. Не видел даже. Ну так, в принципе, ветер сильный был. Как оцениваете вообще? Ну, был, конечно, ветер сильный. Шквал не только повалил деревья. В некоторых районах Заречного ветром повредило кровли домов. Это микрорайон Озерский, там было сорвано парапетное железо. И второе, это Конституция 10, там несколько шиферных листов было сорвано. Оперативно отработали аварийные бригады, кровельное железо закрепили, предотвратили его дальнейшее падение на дворовую территорию. Шифер был собран, убран, закреплен. Были установлены специальные водоприемные корыта, чтобы не допустить протекания в квартиры воды дождевой. Весь день 15 июля сотрудники коммунальных служб занимались ликвидацией последствий урагана. Распиливали деревья, убирали их, готовили к вывозу. Однако прогнозы снова сулят ухудшение погоды. Днем 16 июля местами по области ожидаются порывы ветра до 18 метров в секунду. Ксения Тризна, Вячеслав Юртаев, Владимир Полищук, телерадиокомпания «Заречный».